взяла в руки свежую утреннюю газету, которая, как оказалось, нет ничего интересного. Поэтому мое внимание привлек старый радиоприемник. Я встала, подошла к окну, настроила первую попавшуюся радиоволну. Услышав рекламу о лагере я сделала погромче. Ведь это именно тот лагерь, в котором я отстала, когда была тема. Когда мне исполнилось 8 лет, родители на день рождения подарили мне не только огромнейший шейтон, море не моих эмоций, но и путевку в лагерь на второй план, которая я была очень удивлена. Так как тур уже начался по одному назад, я только побежала забрать вещи. У меня получился огромнейший чемодан, который даже не закрывался. Увидев все это, мама решила мне помочь. Из открытого чемодана тут же посыпались шоколадные конфеты, несколько пачек сухарей, пакет семечек и бутылка с краями. Прочитав внимательно правила лагеря, я поняла, что это не место. В итоге мой чемодан стал меньше два и я все же смогла его закрыть. По пути в лагерь я очень беспокоилась о том, как же меня примет отряд. Смогу ли я найти там хороших верных друзей, будет ли у меня Когда я приехала в лагерь, меня встретили дядя охранники, но на территории не так как по сторонке он и подпешен. Не прошло и пяти минут, как мне распечь тут же пошел в Афритатике. Она приняла меня очень приветливо, радостно и тепло. И помогла мне найти вещи корпуса. Когда я шла по территории лагеря, мне ползинщик стала к порядку вокруг. кругу. И не зря говорят, что это лучший лагерь. вечер у нас была дискотека, где я танцевал весь лагерь. А главное, Степа, парень из среднего отряда, который выиграл лучшим жизнью танцем. Этот танец длился для меня целую вечность, и я не замечала ничего, ведь меня потянуло в Воспоминания о детстве резко перетонут по телевизору. Мне звонил мой любимый муж Степан Александрович, дару сообщить о том, что купил нашей дочери путевку в Лаве. На все скоро и